Сегодня поговорим о Петербургском международном экономическом форуме. Мероприятие, которое должно было быть скучной бюрократической попойкой и профессиональным праздником эскорт-сервиса Санкт-Петербурга, в итоге стало очень интересной дискуссией, которая дает нам представление не только о том, как российское государство оценивает свою экономику, но и о том, как оно устроено. Как с ним взаимодействует Путин. Вот самое дурное для российских управленцев открытие. Весной 2025 года война реально стала бесконечной. В ближайшие годы не ожидается никаких внешних эпохальных событий, сравнимых со сменой американской администрации на Дональда Трампа. Не ожидается ничего такого, что создало бы для Путина принципиально иную ситуацию. Любые надежды, какие только могли быть, закончились в мае месяце. Всем тем, кто думал, будто Россия в 2025 году закроет последние военные счета и начнет приводить себя в порядок, было сказано: это все пустые фантазии. Теперь война – такое мероприятие, у которого даже гипотетически нет конца. Нельзя больше исходить из предпосылки, что мы вот сейчас возьмемся изо всех сил, потратим все резервы, но легко все переживем, ведь потом у нас не будет повода так сильно тратиться. Но стало понятно – нет никакого потом. В 26 году нужно будет бросить в топку войны сильно больше, чем в 25-м. В 27-м больше, чем в 26-м. И так до тех пор, пока не замерзнет ад. Финишной черты больше нет. Мы много раз говорили, Путин и российское государство теперь две разных сущности, которые находятся друг к другу в оппозиции. Если слушать высказывания с нынешнего Петербургского форума, тезис этот в полной мере подтверждается. Владимир Путин в своих выступлениях и ответах на вопросы блестит, как натертый самовар. В его вселенной российская экономика процветает, как никогда прежде. Россия у него первая экономика Европы. Инфляция побеждена, технологические инновации во все поля. Путин говорил и об облике городов, и о переработке промышленных отходов. Словом, дал понять, никаких проблем в макроэкономике у России нет, а война – это путь роста и развития. Собственно, в очередной раз он непрозрачно намекнул. Теперь для России война – интегральная часть экономики, которая никуда не денется. Предложил уходить от деления оборонно-промышленного комплекса и гражданских отраслей. Прямым текстом сказал, что теперь вся экономика – это сервисная инфраструктура военно-промышленного комплекса. А гражданские разработки нужны исключительно для того, чтобы внедрять их в военку и обеспечивать армию. Короче говоря, Путин в очередной раз повторил все, что без конца говорил последнее время. Мол, война – это главный драйвер экономики. Благодаря войне Россия процветает и избавляется от сырьевой зависимости. Дескать, не существует причин задумываться о том, чтобы войну закончить. Это реальность Путина, в которую он верит, которую транслирует из выступления в выступление. Но ценен для нас Международный экономический форум Петербургский другим. Абсолютно весь экономический истеблишмент российского государства в своих выступлениях будто бы пытался убедить Путина и сказать, что его фантазии не имеют ни малейшей связи с реальностью. Почему мы думаем, что выступления чиновников на форуме направлены на одного зрителя? Потому что другой не имеет смысла. Российские министры не политики, которым нужно избираться, которым нужна поддержка общественности. За трансляцию пессимизма поперек начальственной радости их вряд ли кто-то по голове погладит. Единственный смысл говорить о проблемах в такой обстановке – это попытаться донести до Путина. Вообще-то лавочку пора сворачивать. Министр экономики Решетников был, пожалуй, что самым большим пессимистом. По большому счету он пересказал все то, о чем мы тут с вами говорим, когда речь заходит об экономике. Министр говорил, что весь номинальный рост, от которого Путин настолько светится, это рост оборонной отрасли и рост за счет программ государственной поддержки. Решетников, по сути дела, говорит следующее. Мы потратили кучу бюджетных денег и теперь хвастаемся экономическим ростом. Но мы не можем наращивать объем бюджетных трат в прежнем темпе. И экономике, подсевшей на иглу госпрограмм, ничего не остается, кроме как впасть сначала в стагнацию, которую министр аккуратно назвал охлаждением, а потом и в спад, то есть в рецессию. Наш экономический рост, говорит Решетников, никак не транслируется в конкурентоспособность на внешних рынках, потому что отрасли, которые должны на внешних рынках конкурировать, не могут получить доступ к деньгам с настолько дорогими кредитами. Растут те отрасли, которые государство активно фарширует бюджетными деньгами. В основном оборонка. Но от ее роста не появляется ничего,
что могло бы обеспечить рост в будущем. Оборонка просто высасывает деньги из бюджета и ресурсы из остальной экономики. Отрасли, которые должны быть конкурентоспособны, остаются и без денег, и без рабочей силы. Решетников говорит, что охлаждение экономики, не лучшее состояние многих компаний и дефицит инвестиций видны на цифрах прямо сейчас. Однако все цифры – это зеркало заднего вида, они не отражают факт. Экономика к рецессии уже близка, либо уже в ней находится. Откуда же тогда берется путинский оптимизм, если министр, ответственный за рост экономики, говорит о ее спаде? Обсудим после рекламы. Во многих странах действуют ограничения на операции с наличными. Так государства борются с теневой экономикой и серыми доходами. Поэтому при путешествии за границей лучше иметь с собой карту зарубежного банка, а то и две, на всякий случай. К тому же их сейчас достаточно легко и быстро можно оформить. Например, через компанию SkyZet. У них удаленно можно оформить карту банка ближнего зарубежья и получить ее с доставкой на дом. Из документов понадобится только загранпаспорт. С картой вы сможете оплачивать онлайн-сервисы, бронировать отели и совершать покупки за границей. Ее можно подключить к Google Pay и расплачиваться пластиком. Приложения банка и техподдержка работают на русском языке, а пополнять счет можно с российской карты. А еще для каждого клиента бонусом идет страховка для путешествий и доступ в бизнес-залы в аэропортах. Если вы думали, что завести такую карту дорого, то это не так. У SkyZet есть доступные цены и даже рассрочка с первым платежом через месяц. Переходите по ссылке в описании, чтобы узнать подробности. С промокодом КАЦ будет скидка до 15 тысяч рублей на услуги команды. И еще в подарок к вашей карте приложат вот такую наклейку, напоминающую о нашем канале. Спасибо, что смотрите рекламу, она позволяет каналу оставаться независимым. Продолжим. Откуда берется путинский оптимизм, если министр, ответственный за рост экономики, говорит о ее спаде? Все довольно просто. Есть ложь, есть большая ложь, а есть экономическая статистика. Всегда можно выцепить показатели таким образом, чтобы все выглядело очень хорошо. Это можно разобрать на цифрах совокупного ВВП. Действительно ли Россия стала первой экономикой Европы, как говорит Путин? Смотря с какой стороны посмотреть. Если смотреть на номинальный ВВП 2 триллиона долларов в 2025 году, то даже и близко нет. Россия 11-я экономика мира, 5-я в Европе после Германии, Британии, Франции и даже Италии. Российский номинальный ВВП немного ниже бразильского. Как тогда возможно, что у Путина Россия с 2 триллионами долларов каким-то образом обогнала Германию, у которой почти 5? Для этого применяется статистическое чудо – паритет покупательной способности. Предполагается, что если в какой-то стране на $1 можно купить в 3 раза больше товаров и услуг, чем в США, что если доллар, выраженный в курицах, шоколадках, стрижках, поездках на такси, в 3 раза сильнее, чем в Америке, то и номинальный ВВП нужно умножать на 3. Про индекс Биг Мака же все слышали. Вот это оно и есть. Если количество долларов, которого в Америке хватит на 1 Биг Мак, в какой-то другой стране будет достаточно для покупки 3 Биг Маков, то и реальная цена доллара в той стране втрое выше. С одной стороны, звучит логично. Смотря на ВВП, мы же оцениваем реальный экономический оборот, реальный объем товаров и услуг, а не номинальные цифры. С другой стороны, эти цифры мало касаются реальных экономических показателей. И когда мы перестаем сравнивать страны в едином номинальном показателе, а пытаемся каждую перевзвесить на местный уровень цен, открывается широчайший простор для любых манипуляций. И понятно, что в таком сравнении тем лучше будет выглядеть страна, чем она беднее. Номинальный ВВП Таджикистана 15 миллиардов долларов, по паритету же, в версии Всемирного банка, в 4 с лишним раза выше, почти 63 миллиарда. Чего достичь, собственно, несложно, когда средняя зарплата в Таджикистане $270, что в развитой европейской стране равно ужину на 4. Смотря как вы будете собирать корзину для расчета паритета и какие товары, какие услуги туда включать, какая в ней будет доля импорта, какие регионы будут учитываться. Во всех случаях паритет у вас получится разный. Например, в расчете российского паритета покупательной способности не учитываются регионы Севера и Дальнего Востока, потому что там все слишком дорого, и картину это портит. Короче говоря, разделением землекопов на погонные метры мы получаем весьма условную цифру в 7 триллионов паритетных долларов, которые как бы делают Россию 4-й экономикой мира и 1-й в Европе.
И совершенно понятно, что таким образом сравнивать страны между собой нельзя. Еще один фокус, кстати, заключается в том, что Россия не стала первой экономикой Европы по паритету в результате войны. По паритету мы и без того были первыми в Европе, еще в 2021 году. Такие моменты позволяют нам одним глазком заглянуть в тот мир, в котором живет Путин и в котором, как мы видим, не живет экономическая бюрократия. Мы можем понять, откуда берется отношение Путина к экономическим успехам, к войне и ко всему остальному. В этом мире существуют изолированные показатели, которые его радуют. Обогнали по ВВП Германию – это очень ему льстит. Что это сравнение несравнимого? Так это детали. Они его не радуют и в его мир не проникают. Пока Путин рассуждал о невероятных успехах, глава Сбера Греф и бюджетного комитета Госдумы Макаров принялись пересказывать базу экономической политики, что в наши дни звучит как тезисы для протестного митинга. Можно я не буду говорить о том, что я думаю? Потому что очень хочется дожить до следующего завтрака. А вот когда бизнес уже не говорит, как о главной проблеме, инвестиционный климат и отсутствие институтов, а институты – это на самом деле возможность в случае, если твое право нарушено, пойти в суд и ждать, что это будет справедливое решение, независимо от того, к кому ты обращаешься в суд, с кем ты споришь. А совсем недавно мы с вами узнали, что сроки исковой давности, они начинают исчисляться не с того момента, когда событие произошло, а с того момента, когда об этом узнала прокуратура. И не просто узнала, а когда это событие почему-то прокуратуре не понравилось. Мне кажется, появилась полная определенность. Для бизнеса все ясно. Может, поэтому они перестали говорить об инвестиционном климате. Оказывается, вообще-то говоря, экономический рост не происходит от того, что вы просто вбрасываете в экономику бюджетные средства без счета. Оказывается, для привлечения инвестиций хорошо бы сперва прекратить массовый отжим чужого имущества, застенчиво названной национализацией. Оказывается, для экономического роста нужны институты, которые защитят права собственности и гарантируют, что результаты инвестиций не будут ни у кого изъяты. Эта поражающая своей новизной мысль в исполнении государственных чиновников звучит действительно ценно, потому что ее нельзя перевести на русский язык иначе как «убираем Путина, строим правовую систему, тогда и будет рост». К сожалению, в последнее время обсуждение экономических вопросов очень часто сводится к поиску, не хотел бы сказать врагов народа, а к поиску врагов. В основном это связано с невежеством тех, кто дальше, чем предложить печатать деньги, ничего не может, и поэтому хочет оправдать проблемы, которые возникают, тем, что вокруг враги. Но мы это все уже проходили и помним, к чему это приводило. Еще более неожиданным стало признание, что никакие западные компании в очереди вернуться на российский рынок не стоят. Оказывается, Путин уже давно ведет заочную полемику не пойми с кем и выставляет условия западным компаниям, которые, мол, вовсю скребутся в дверь. Но мы их так просто обратно не пустим. Так вот, такой проблемы на самом деле не существует. Никто не собирается возвращаться. Минфин в лице замминистра сообщил, на 4-м году войны заявок на возврат ушедших иностранных компаний ровно 0. В принципе, если послушать, что говорили чиновники на форуме, пусть и дискутируя между собой по деталям, то сказанное очень хорошо бьется с содержимым наших роликов за последние 2 года. Российская экономика во время войны действительно может до какого-то времени радовать номинальными цифрами. Да, реальный рост ВВП за последние 3 года в среднем на уровне 4% в год. Что отражает этот рост? Приток инвестиций? Развитие технологий? Какую-то деловую среду такого качества, которая способна обеспечить долгосрочный рост? Нет. Он отражает тот простой факт, что гигантскими бюджетными вливаниями из экономики высосали всю рабочую силу и все производственные мощности, которые теперь заняты в непроизводительных секторах экономики, не наращивают экспорт, не создают экономического мультипликатора, а просто прожигают бюджетные средства. Чиновники, по сути дела, говорят, так можно жить некоторое время, но так невозможно жить всегда. Российская экономика протянула 3 года войны,
Но чтобы так продолжать, нужны еще большие бюджетные инвестиции, которые бюджет в его нынешнем состоянии не потянет. Такие мероприятия стоит рассматривать именно как диалог российского государства с Путиным. Государство пытается достучаться до своего верховного лидера и сказать ему: невозможно жить в режиме выживания. Россия ничего на войне не заработала. Война стоила России огромного количества ресурсов и усилий. Война выбила инвестиции из гражданского сектора, истощила российский рынок труда, лишила Россию внешних инвестиций. Нельзя дальше так жить, вытаскивая за бешеные бабки рабочую силу из экономики и уничтожая ее под Авдеевками и Часовыми Ярами. Нельзя все больше производить бессмысленных для экономики штук, которым судьба либо врезаться в жилой дом, либо сгореть на поле боя. Да, их производство как бы номинально увеличивает ВВП, но в реальности вся остальная страна за пределами ВПК, лишенная и инвестиций, и рабочей силы, сваливается в рецессию. И потому, как этот диалог происходит, потому что говорит Путин, мы понимаем две вещи. Во-первых, такая действительность ему не нравится. В его представлении все растет, и разговоры о неудобной реальности представления этого не меняют. А во-вторых, если приходится такие опасные вещи говорить публично, значит никакого доступа экономических чиновников к уху Путина нет. Это подтверждает то, о чем мы давно говорим. Наивно полагать, будто экономические проблемы остановят Путина и его войну. Экономика для Путина отрасль исключительно сервисная, которую специально назначенные жрецы должны как-то чинить, чтобы не портить Путину настроение. В этом нет никакого открытия. Но полезно, когда такие разговоры светских сумасшедших, живущих в разных мирах, происходят публично. И публично подтверждают наши гипотезы об устройстве российского государства. До завтра.